Спорим, ты не знал, что кашель на улице – это хорошо. Меня зовут Романькова Татьяна, я практикующий врач-неонатолог в моем блоге о здоровье детей. Помните, при вдыхании холодного воздуха влага конденсируется на горячих дыхательных путях, и это приводит к увлажнению слизи. Если во время гуляния у ребенка появился влажный кашель, которого дома не было, это очень хороший признак. Накопившаяся в легких слизь увлажнилась, и у ребенка есть шанс ее выкашлять. Если же, услышав кашель, вы сразу уведете ребенка домой, то ему станет тяжело дышать от объема увлажнившейся слизи. Важно, откашливайте ребенка на улице. Помните, при многих болезнях дыхательных путей прохладный воздух является более важным фактором лечения, чем все лекарства вместе взятые. Подписывайся и не пропусти важное.